любовь, благодать. у в нас и обязательно через нас. Это есть места, которые просто идут для успокоения духа, души, плоти. Они не идут в напряжении, не идут там в изучении или там еще что-нибудь. Ну, просто, чтобы сердце отдыхало. И вот, книга Экклезиаста, там песни песней о Иерусалиме, не о женщинах и мужчинах, о Иерусалиме там да псалмы они вот настраивают и дают немножко отдохнуть нашему духу душе и плоть у нас тут с электроэнергией проблемы поэтому немножко так но еще и не зима а что будет дальше, я не знаю. Ну как не знаю, тут все написано, мы об этом говорим, но как оно будет выглядеть, я не могу до конца сказать. И четвертая глава по Экклезиасту. «И обратился я, и видел всякое угнетение, как, какие делаются под солнцем. И вот слезы угнетенных, а утешителя в них нет, а в руке угнетающая их сила». И утешителя у них нет. А утешителя у них тоже нет. И ублажал я мертвых, которые давно умерли, более живых, которые живут до сель. А блажение их обоих тот, кто еще не существовал, кто не видал злых дел, какие делаются под солнцем, блаженный, да, еще не родившийся. Видел я также, что всякие труды, всякий успех в делах производит взаимную между людьми зависть. Вот это заповедь, что мы иногда повторяем возлюби ближнего как самого себя, но не более себя, да? Но не более себя. Видел я так, что всякие труды, всякий успех в делах приводит взаимную между людьми зависть. И это суета и томление духа. Глупый сидит, сложив свои руки, и съедает плоть свою, Унылый дух сушит кости, да, в другом месте. Лучше горсть с покоем, нежели пригоршни с трудом и томлением духа. И обратился я, и увидел еще суету под солнцем. Человек одинокий, и другого нет, ни сына, а, то есть возле него никого нет, ни, ни сына, ни брата нет у него, и всем труд, трудам его нет конца, и глаз его не насыщается богатством». Для кого же тружусь? Я лишаю душу мою блага. И это суета и недоброе дело. Двоим лучше, нежели одному, потому что у них есть доброе вознаграждение в труде и их. Ибо если упадет один, то другой поднимет товарища своего. Братья и сестры, тут, знаете, вот идет такой момент, что я раньше думал, это муж-жена, это может быть и так, но тут написано, ибо что у них есть добрые вознаграждения в труде их. Двоим лучше, нежели одному. То есть все-таки под двое посылал Иисус, помните, но ну, не меньше, чем два человека. И тут идет об, об этом, что лучше иметь рядом с собой два, три, восемь, двадцать восемь, да, вот рядом стоящих. Двоим лучше, нежели одному, потому что у них есть доброе вознаграждение в труде их. Ну, если это в семье, то это вообще благословение. Ибо если упадет один, то другой поднимет товарища своего. Тут не написано, да, мужа или жену, а вот именно товарища своего. Но горе одному, когда упадет, а другой нет, который поднял бы его. Все-таки нам объединяться надо, да? Вот по вере, по любви, по радости. Ну, как алкоголики тоже объединяются, наркоманы объединяются, блудники объединяются. Ну, а божьи дети разве не должны объединяться, Были, должны быть каждый сам за себя? Нет, конечно. Также, если лежат двое, то тепло им. Вот тут уже идет речь о муже и жене, да. А одному как согреться? Да, а если станет преодолевать кто-либо одного, то двое устоят против него. И нитка втрое скручена, не скоро порвется. Над вот этим стихом тут заложено, смотрите, что надо иметь все-таки друзей, товарищей, рядом стоящих, которые помогут в молитве, там, духовно, душевно, материально, как угодно. Да, то есть все-таки лучше иметь кого-то рядом. За мужу, жену. И вот идет речь. И лучше бедный, но... Не, ну вот тут... И нитка втрое скручена, не скоро порвется. И мы говорили за... Почему тут идет речь о нитке? Потому что ДНК. Ну, напомню, почему природная ветка, Почему привитая ветка? Ну, это раз, размышление. Там, где дерево жизни, мы размышляли над этим. То есть до Иисуса была одна нить ДНК. Ну, как вот сиф, да, сим, авраам вот все, да, пошло. Одна нитка. А при Иисусе уже появилась привитая ветка к, к, к природной ветке, да. И получается, вторая нить пошла ДНК. Почему у нас есть сейчас... Ну, так ученые, мир говорит, нам картинки такие показывают, да, что две, две нити ДНК. А где взялась но тут написано втрое, да, если она втрое, э и, и нитка втрое скрученная, не скоро порвется. И вот эта нить ДНК, которую сейчас пытается мир вплести в Божье ДНК, да, вот эти Каиновые, вот это, все, все вот эти вот движения, Потому ну, что так слышишь иногда и видишь, что, да, что вот старается вплести как бы нить ДНК в эту Божью ДНК. Но да, ДНК Божья это как святая святых, и тут нарушить ее нельзя. И третья нить ДНК, когда она может появиться? Появиться, когда в тысячелетнем царстве. После судного периода. Мы уже обращали такое внимание, что где взялась вот эта червоточинка, вот эта нить ДНК еще от Каина, вот там, где убил Авель. От сатаны с Евой, да, вот это плод Каин, пошло-поехало. То есть должно было три нити ДНК нормальные быть, божьи все. Ну, одна пошла червоточинка, <coughs> а одна вот пошла должна была пойти через Авеля, а не пошла. Почему? От сифа только движение это и идет. То есть она нить пошла, природная, потом привитая через Иисуса. И в тысячелетнем царстве ну, мы имеем основание так, так предполагать, да? То есть, что если там сыны Божьи брали дочерей человеческих, ну, как бы в обновленных телах, да, вот брали в жены дочерей человеческие и рождались не, не просто люди, а великаны там и все остальное, то тут в тысячелетнем царстве как бы наоборот получается. А, то есть будут в обновленных телах же люди жить, и в таких, как и мы, только в таких, как и мы, сейчас будут жить сто лет и выглядеть как юноши. Но ну, а те, что и сто лет будут жить. То есть, если 10 поколений было там, напомню, да, от Адама до потопа, то и тут тоже, если по 100 лет так взять, то получается точно, тоже 10 тысяч лет, вот тоже 10 поколений. То есть Бог какую-то пропорцию такую вот выдерживает абсолютно четко. Что именно не 100, там 20, не 70, не 80, а 100 лет. И, Исаия 65 глава. И получается, у нас 10 поколений, те люди будут таких, да, и, и выглядеть как юноши, то есть и как девушки. То есть, 16-18 лет. И вот как отличить да, от 100-летнего. Столетнего 100 отличить-то будет очень тяжело. Да, что он выглядит юношей в 20 30, 60 и 100. Для этого, да, вот Исаия пишет, что будут новомесячи, суб, субботы, праздник, суббот. То есть мы будем считать года, месяцы и дни. То есть человеку будет понятно, что вот он уходит вот сегодня. Да. Что интересно еще, раввины так говорят, что праведники в тот день, когда рождались, в тот день и уходили с этой жизни, то есть день в день. Вот праведных есть такая черта, ну, может быть, как сказать, очень большие праведники, может, праведников и гораздо больше, но большие праведников почему-то день в день. Мы говорили даже за Иисуса, что и как это считать, то если считать, то вот он мог быть и рожден в момент именно Песаха, вот тогда на на, на полнолуние, да, что все вот, как бы если от первого Нисана считать, то это происходит у нас на на полнолуние, на Сукот, на первый день, то есть он родился. Почему и там через восемь дней пришел Иерусалим, не, да, там, ну, вот эти все вещи, там есть целый ряд видео. А если считать, э, так как они считали после Вавилона уже, с, от Рожха Шана, то получается все на сентябрь. Не на сентябрь, а на Песах, то, да, вот, вот. Ну, вот и получается у нас, с с третьей нитей ДНК она... Может возникнуть, не может. Ну, как бы можно только предположить, это же мы не сможем померить, но можно понимать. То есть целостная, э, вот э, тут вот э, э, Соломон пишет, да, то ли он откровение такое имел, то ли еще, не, не знаю, и нитка втрое скручена, не скоро порвется. Почему-то тут речь шла, друзья. Жена, муж, там, да, и вот тут вот вдруг идет э, нитка, ну, вот нитка втрое скрученная, не сразу порвется. И вот это человек, человек как бы целостный, целостный. Ну, в Адаме, скажем, было три нити, да, но только одна нить пошла вот через Сифа. А вот человек целостный, мужское и женское начало, войдет уже в небесный Иерусалим, как в Адаме началось, но ну как бы в одной душе, и так вот он войдет ну как бы в одну душу туда. Кстати, тут есть размышления сейчас на эту тему. Ну, почему как бы, плоть вспоминается и дух, а души не вспоминаются? Вот тут вот, в Небесном Иерусалиме и в Иезекииле 36-37 главе, по-моему, там души тоже не вспоминаются, там только кости, там все остальное и дух, а вот душа там что-то не фигурирует. Интересный момент это так размышление. То есть душа дана только получается для нам, для э, земной жизни. Потому что душа это чувство, это эмоции, вот это все. А там уже совсем другая жизнь. Потому и плоть, и душа, почему и Павел там пишет, если помните, да, там, как он пишет, что душевный, значит, плоской». Вот интересно, и, а что не духовные, вот, душевные, там духовные, нет, душевные написано плоской. Э, вот это место мне было многие годы, десятилетия, непонятно, так немножко приоткрылось, что в небесный Иерусалим как бы нету. Там в 20 главе тоже есть момент, да, что э, там мертвые тела, там все опять о, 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 о телах на суд Белого престола приходят вот, а дух и о духе Божьем понятно, а вот душа как-то там, ну, нету таких вот мест, да. Может, ошибаюсь еще, размышляю над этим делом, Бог вдохновит и вам об этом немножко. То есть, получается, третья нить ДНК, когда вплетется вот там в тысячелетнем царстве, тогда человек полностью приобретет вот ту гармонию, которая должна была бы быть в нем, как в Адаме, в раю, не согрешившим, а когда он еще жил в раю. То есть абсолютный и, идеал. И этот и, и, идеал с тремя нитями длинка, ну, должен войти туда уже в небесный Иерусалим. Пройдя вот эти испытания и тысячелетнее царство. Так, тут немножко как бы так разобрались. Да? Лучше бедный, но умный юноша, нежели старый, но неразумный царь который не умеет принимать советы тут не идет речь что там э, о возрасте или как э, да э, ну немножко иногда люди такие знаете э, ну как как тут сказать лучше э, э, то есть я уже знаю я уже понимаю особенно с возрастом если молодежь еще раньше слушала сейчас тоже уже не с слушается, но молодежь именно то то вот уже то, то тут значит царь и идет речь о чем тут ибо тот из темницы выйдет со царства хотя родился и царство всем бедным просто что надо быть умным и советы слушать слушать советы советы слушать не но ну не слушать советы и поступать братишка тут тоже момент есть тут идет речь, знаете, о чем? Что я, припустим, бывал в таких ситуациях, когда все говорили нет, а вот ты не делай, а я делал, и было правильно. И было наоборот, что все говорили делай, а я не делал, и было правильным. И ну, было по-всякому. То есть тут вот это право выбора у нас никто не отнимал, и право решения. Но при множестве советников, как Соломон пишет там в притчах, состоится истина. И вот это место, оно нам и говорит о, о, об этом. Молодой царь или старый, если он принимает советы, а не стоит на своих старых каких-то рубежах, то он будет благословен. Есть разница, да? То есть тот, кто принимает советы, смотрит, советуется... И потом принимает решение. Видя царя, никто не. Как это сказать, решение не отнимет, его ж будет слово, да, да или нет, нет. Так и у нас. Видел я всех живущих, которые ходят под солнцем с этим другим юношем, который займет место его. Не было числа всему народу, который был перед ним, хотя позднейшее не порадуется им и это суета и томление духа. Наблюдай за ногой твоей, когда ждешь и идешь в Дом Божий, и будь готов более к слушанию, нежели к жертвоприношению, к смиренности слушанию, ибо они не думают, что худо делают. Формально пришел, формально там сделал, формально там еще что-то сделать. Есть разница, да, братья и сестры? Есть разница. У нас сейчас тоже такая же ситуация, как ее Соломон описывает тут. Формально тут, формально там. А в конечном итоге, знаете, тут, тут вот более к слушанию. И есть те братья и сестры, которые где-то сидят там сзади на последних партах, знаете, тихо, спокойно слушают, внимают не идут там куда-то, что-то выясняют, не спорят, не доказывают. Об этом вот эта вот глава нам и, и говорит, смиренным только дает благодать.